Сами. Как у вас оказывается все русское? Не, у mm -hmm. нас все русское. Я согласен. Mm -hmm. У нас русь. Но вы то Московия. Mm -hmm. Вы то какое mm -hmm. отношение к нам имеете? Mm -hmm. Ну конечно, да, да. У вас mm -hmm. то время. Если временных лет почитаете, у вас сидели там Чуть, Меря, Весть, Мордва и так дальше. Черемисы вот эти. Они все даже не разговаривали на вот этом церковном славянском или живом языке mm -hmm. Руси. Mm -hmm. Это финно-угорские языки были у них. Знаете? Mm -hmm вас Понятно. вас тогда Руси никакой особо-то не было. Конечно, вас Русь, вас Русь захватила, вы ей платили дань, вы учились ее э, языку, молитву а ее. Ого, да, подожди, подожди, Рели... а дань чем платили? Дань, чем платили? А ну, Все ваши города основаны русскими князьями, которые сидели в Киеве. Великий ну, князь назови. Киевский сидел в Киеве. Валюту назови, которая платили дань. Русские. Гривна. О, Чё это название? Украинская валюта современная.